Слава Богу. Давайте прочитаем Священное описание Это пишет, это пишет Лука. Недавно эти места читались, но я его опять хочу прочитать. Пишет Лука, 2 глава, 25, 25 стих, за Симеона здесь. «Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон, он был муж праведный и благочестивый, чающий утешение Израилева, и Дух Святой был на нем». Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм. И когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним закон и обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал, «Ныне отпускаешь раба твоего, владыка, по слову твоему с миром, ибо видели очи мои спасение твое, которое уготовил, которое ты уготовал пред лицом всех народов, Свет к просвещению язычников, и славу Твоего, и славу народа Твоего Израиля такое слово. Вы знаете, мне хочется немножко обратить свое внимание и ваше внимание на вот это слово, которое здесь написано, это 27 стих. И хочу его так назвать встреча Симеона с Иисусом. Мы видим, что в жизни Симеона было такое слово, Ему было сказано Духом Святым, что Он не увидит смерти, пока не увидит. Христа Царя, то есть Иисуса Христа. И мы видим, что в его жизни наступил такой момент, когда он пришел в храм. И почему он пришел в храм? Он пришел в храм потому, что здесь вот написано такое слово. И пришел он по вдохновению в храм. И вот в нашей жизни тоже так бывает. Когда у нас есть вдохновение, и когда сердце нам подсказывает, что нужно идти в храм, значит нужно и туда идти. Почему? Потому что в этот момент, когда тебе Бог дает слово, или вдохновение, или повеление ты получаешь от Господа в сердце свое, что тебе нужно в храм идти, и когда ты в храм придешь, то ты там нечто получишь от Господа, или встретишься там с Иисусом Христом. Мы видим, что слово Бог сказал Симеону, что Симеон, он не увидит смерти. И мы видим, что он свою жизнь так проводил пред Господом, чтобы ну, быть угодным Господу. И здесь мы читаем такое слово, что когда пришло вдохновение в сердце его, то он не остался дома. Потому что если бы он остался дома, то встретился ли он с Иисусом Христом? Тем более здесь в этом повествовании не указывается, сколько Симеону было лет, но ему было такое слово сказано. И вот, братья и сестры, как это важно и для нас, когда Бог нечто делает в нашем сердце определенно свою работу, или когда мы получаем от Господа Слово, чтобы нам поступить по этому Слову, которое нам дает Господь Бог, да благословит нас Бог. И мы здесь видим, что Он пришел по вдохновению в храм. И мы видим, что эта встреча у Симеона с Иисусом состоялась. И вот эта встреча, которая, которая состоялась у Симеона, это была благословенная встреча. И также мы видим, на странице Священного Писания было очень много встреч у людей, у тех, у, у тех детей Божьих, у детей Божьих очень было много встреч с Иисусом Христом. Есть такое слово, я хочу вот это слово провести: значит, встреча, встреча Фомы с Иисусом Христом. После того, как Христос был, он воскрес, то когда он встретился с Иисусом Христом, Фома, то он ему сказал такое слово, «Господь мой, Бог мой». То есть он его превознес, то есть как бы он для него стал таким великим, что действительно он был не просто для него человеком на тот момент, а он действительно для него стал Господом и Богом. Но для кого-то Иисус Христос был, как вот он, помните, написано из Писания, говорили ему, что без в тебе» и ты это все делаешь из силы Вильзевула. Мы видим, то есть, две крайности. Точнее, первое, это не, это, это не было крайностью, когда Фома сказал, что Господь мой Бог, и Бог мой. Он правильно сказал. Но вот это была действительно крайность, и это было не по Писанию. То, что говорили об Иисусе Христе. И эти люди, которые так говорили об Иисусе Христе, мы видим, что они тоже встречались с Христом. Они тоже были рядом с Ним. Но мы видим, чем увенчалась эта встреча у тех людей, когда они видели Иисуса Христа увенчалась, мы видим, поражением и неблагословением. И мы здесь видим, что когда Симеон встретил Иисуса Христа, то он такие слова сказал, что ныне отпускаешь раба твоего владыка с миром. Он его, он ушел из этой, из этой жизни в вечность с миром и с Божьим благословением. Братья и сестры, а когда встретился Иуда с Иисусом Христом в Евсимании, вот как здесь написано, что Симеон встретился с Иисусом Христом, точно же так же и встретился Иуда с Иисусом Христом в Евсимании. И что там произошло? И он не просто встретился, написано, что он подошел и поцеловал его. И после этой встречи что было с ним? Последствия, как есть такое слово в Писании, последствия будут горестны и последствия были горестны. Мы видим, что эта встреча у Иуды с Иисусом Христом была ему не на пользу, а была ему во вред. Он ему даже так сказал: "Друг, для чего ты пришел?" И мы здесь видим, что тут такое, здесь такое повествование о том, что если мы встречаемся с Иисусом Христом, пусть это будет для благословения и для созидания, как я люблю говорить, духа, души и тела. Мы видим, что когда встретился Христос с Фомой, он получил от Бога великое благословение. Когда встретился Савл с Иисусом Христом на пути в Дамаск, то Савлу уже не нужно было много объяснять. Ему не надо было доказывать, ему не надо было проповедовать, увещевать, говорить Савлу, ну ты поступи так и так. Не нужно было. Почему? Потому что он встретился с самим Иисусом Христом. Мы помним, такое слово написано, это Иоанн пишет, 20 глава, 16 стих. Давайте прочитаем да, 20 главу с 12 стиха. «И видит двух ангелов в белом одеянии, сидящих одного у главы, а другого у ног, где лежало тело Иисуса. И не говорят ей, жена, что ты плачешь? Говорит им, унесли Господа моего, и не знаю, где положили его». Сказавшись ей, обратилась назад и увидела Иисуса стоящего, но не узнала, что это Иисус. Иисус ей говорит, «Жена, что ты плачешь? кого ищешь. Она, думая, что это садовник, говорит ему, «Господин, если ты вынес его, скажи мне, где ты положил его, и я возьму его». Иисус говорит ей, «Мария». Она, обратившись, говорит ему, «Рамуни», что значит «учитель». Иисус говорит ей, «Не прикасайся ко мне, ибо я еще не вошел к отцу моему, а иди к братьям моим и скажи им, восхожу к отцу моему и отцу вашему, и к Богу моему, и Богу вашему». Вот такая встреча была у Марии с Иисусом Христом. И мы здесь видим, что когда Мария с Иисусом встретилась, это была великая радость для Марии. Это было великое утешение и благословение, которое она пережила на тот момент. Тем более мы видим, как она обращалась к этому садовнику. Она ж даже и мысли не допускала, что это стоит Иисус. А Марии этот, этот садовник показался, что это действительно садовник. Она думала, что это садовник, но вышло все наоборот. Это был Иисус Христос. И когда Иисус говорит ей Мария, в этих словах что-то было. И она через это слово узнает своего Господа, Учителя. Даже она ему говорит, равуни. И мы здесь видим ситуацию, когда те двое возвращались с Иерусалима в Имаус. Иерусалим. Они тоже встретили Иисуса. И поначалу они Его не узнали. Но там какая мысль, когда они шли, когда уже в преломлении хлеба, когда он был узнан ими, то они там такое слово заметили, не горело ли у нас сердце. И так бывает и в нашей жизни. Когда мы переживаем Божью благодать и Его присутствие на себе, наше тогда сердце горит. И мы тогда можем даже не подразумевать, что с нами рядом беседует Иисус Христос. Но когда мы это как только потеряли, сразу мы это ощущаем. Это сразу чувства у тебя включаются на трех уровнях духа, души и тела. Ты это сразу ощущаешь. Почему? Потому что так написано. Не горело ли в нас сердце, когда Он говорил с нами, когда мы шли с Ним на пути. И мы здесь видим, что эти ученики двое, они приблизились к этому месту. К этому месту, хотя написано, что Иисус им, этот незнакомец, он показывал им вид, будто он хочет идти с ним далее. Братья и сестры, а не если это так бывает, и нету ли у нас так в жизни? Когда Бог с нами беседует, и мы с Ним беседуем. Но мы понимаем, что так как у нас есть разум, и у нас есть мысль, и у нас есть то, что нам нужно делать, мы просто поблагодарили Господа и встали и пошли. Потом ситуация за ситуацией, и потом ты вспоминаешь, они а горело ли сердце а этот путник он показывает нам что он хочет идти далее и он хочет далее пояснять и изъяснять то что он начал из изъяснять от моисея и пророков из псалма он из всего писания изъяснял вы знаете никто так хорошо не изъясняет писание как дух святой через иисуса Христа через свое священное писание и когда он изъясняет то тогда наше сердце горит потому что мы его встречаем и мы его встретили и и вот эта встреча, она нам на благо. И она нам на, благо, нам на благословение. И мы здесь видим, что когда Мария плакала, и когда она встретила своего Господа, учителя, то, то, что было в ней, то, что она увидела, и то, что осталось у ней в сердце, это пошло с ней навеки и навсегда. Ей уже ничего не нужно было. Не объяснять, не говорить, ни, как я говорю, не увещевать, не просить. Нет, почему? Потому что она встретила Иисуса. Вы знаете, в жизни Моисея был такой момент. И здесь он оставленный. Это написано в исход в 33 главе. Говорит Моисей Богу. Итак, если я приобрел благоволение в очах твоих, то молю, открой мне путь твой дабы я познал тебя, чтобы приобрести благоволение в волчах твоих и помыслить, что сии люди твой народ. Господь сказал сам, Господь сказал, я сам пойду и введу тебя в покой. Моисей сказал ему, если не пойдешь ты с нами, то и не выводи нас отсюда. Ибо почему узнать, что я и народ твой обрели благоволение в волчах твоих? Не потому ли, когда ты пойдешь с нами, тогда я и народ твой будем славнее всякого народа на земле. И сказал Господь Моисею, и то, о чем ты говорил, я сделаю, потому что ты приобрел благоволение в очах моих, и я знаю тебя по имени. Моисей сказал, покажи мне славу твою. Вот жизнь, интересный эпизод в жизни Моисея. Мы знаем, что этот Моисей, это был ходатай, заступник за всего Израиля. И вот здесь, когда наступил такой момент, когда Моисей говорит Господу, «Господи, покажи мне путь твой». Как-то брат Володя Цируль проповедовал на это слово, что Моисею Бог открыл пути. Именно пути. А народу израильскому Божьи пути не были открыты. Это было открыто только Моисею. А народу израильскому он показал свои дела. И вот здесь мы видим, что Моисей просит Бога, открой мне путь свой и покажи мне славу. Братья и сестры, может быть, ты и я, мы, может, сейчас вспоминаем, когда мы молили Господа и просили, говорили «Господи», как хочется видеть славу Твою в жизни моей и в народе Твоем. И мы так просили Бога и умоляли. А что потом Бог сказал Моисею? Ты мою славу увидишь, лица моего ты не увидишь, но я тебя поставлю ну, вот на этой скале, и не только в этой скале, я тебя поставлю, говорит, в расселину. И здесь у меня здесь расселено и я тебя туда поставлю. Братья и сестры, а как вы думаете, удобно ли христианину или человеку находиться в расселении? Там же не сказано, что это пещера или какое-то такое место, где человек может присесть, прилечь. Бог говорит, что я тебя поставлю в расселине, и ты там будешь. И еще мало этого, я еще дланью свою покрою тебя. Я хочу это слово сейчас применить. Знаете, к какому действию Бог говорит, что будет такое время? Он, он как-то к Израилю обращался и говорил, что небеса твои сделаются медными, небеса твои сделаются свинцовыми. Почему? По причине греха. Ты просил у Бога, чтобы Бог тебе показал славу, чтобы Он тебя освободил и избавил от всех этих неприятелей. А Бог говорит, нет. В твоей жизни будет именно вот так. Моя рука, она будет вот так поднята. И говорит, куда, они ни, куда бы они ни пошли, рука Господня была им везде на зло. Они просили у Бога славы, они просили, чтобы быть благословенными у Бога, они просили, чтобы Бог благословил их источниками верхними, источниками нижними, благословениями неба, благословениями земли, оттука, оттука земли от расы неба. Они это все просили у Бога. Но сердце и путь был неправ пред Господом. Они просили. И они попали в эту расселенную. Только не Бог их туда поставил, они сами себя туда поставили. Но когда человек сам туда залазит, вот это беда, а когда человека туда Бог ставит, вот это благословение. Ну и в итоге, что в итоге? Когда Моисей находился в расселине, и Бог покрыл его своей дланью, и когда написано, Бог снимает эту свою длань с этой рассе, получается над Моисеем, когда он его снял, то он увидел Божью славу сзади. Лица он, лица он э, Бога не видел. И вот, братья и сёты, это слово, о чем нам сегодня говорит. Если мы что-то просили у Бога, братья и сёты, да благословит нас Бог, чтобы каждому из нас научиться терпеть. Если в твоей жизни проходят вопросы, терпи. Потому что это очень важно. Это очень необходимо. Если ты просишь у Бога славу, то Бог что-то сделает в жизни твоей. Сначала Он тебя поставит в расселение для того, чтобы сделать что-то с тобою. Ты будешь там находиться, возможно, будет тебе там некомфортно, но знай это действование Бога. И тебе нужно там быть. И, братья и сестры, пусть нас Бог благословит. И показал ли все-таки Бог славу Моисею? Показал. И не просто показал, даже Бог говорит, я знаю тебя по имени. Что значит, когда человек встретился лицом к лицу с Господом? он с ним встретился, он его увидел, и Моисей с Богом беседовал, как вот человек беседует с другом. Слава Богу! Что может быть лучше для человека, братья и сестры? Когда он со своим Творцом, со своим Отцом Небесным беседует так, как человек беседует с человеком. Мы видим, что Симеон увидел Христа. Он его взял на руки, и он его Благословлял или не благословлял? Я думаю, благословлял. Хотя там не сказано, что он благословлял. Он благословил родителей, и он потом сказал родителям Иосифу и Марии, что будет с этим ребенком и что произойдет с ним впоследствии. Он их благословил, но он его увидел, он с ним встретился. Братья и сестры, многие встречались с Иисусом Христом. С Иисусом Христом встречался Ирод, Пилат, тот разбойник, который висел на кресте, он его видел. Двое поносят, а потом все-таки один осознался, что неправильно делает, начал просить у Бога прощения. Но он встретился, и даже в таких тесных обстоятельствах, он встретился, братья и сестры, пусть нас Бог благословит, чтобы нам почаще встречаться с нашим Господом Богом и Иисусом Христом и быть ему верным во имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Помолись.